Друзья, сразу хочу сказать, что я ничего не рекламирую, а просто показываю вам некоторые свои покупки. А если отзывы мои на них в основном положительные, то это просто значит, что я не покупаю плохих вещей. Чего и вам желаю. Ну, за искусство. Друзья, всем привет! Хочу показать вам сегодня музыкальную систему. Panasonic SC AKX 710. Система отличается мощнейшим звуком и, как вы видите, таким футуристичным внешним видом. Основной блок и две колонки. В каждой колонке 20-сантиметровые вуферы. Здесь двухканальный биамп усилитель. Мощность, вот смотрите, 2000 Вт. И 22 тысячи Вт это мощность PMPO. Вес блока 4,5 килограмма, вес каждой колонки 7 килограмм. Долго я выбирал между музыкальными колонками и центрами. Хотелось что-то мощное, подходящее по размеру вот этой комнате. И вот, наконец, я все-таки остановился на вот этом центре. Во-первых, мощность. Такой мощности нет ни у кого. Ни одна музыкальная колонка 2000 Вт не выдает. Соответственно, колонки-то можно еще и разнести. Получается еще и глубокий такой широкий звук. Поэтому я не только не жалею, а просто в восхищении я решил с вами поделиться. Система воспроизводит CD, с USB, с Bluetooth и с радио. Также у нее есть встроенная память, можно записать музыку 4 гигабайта. И можно, кому нравится, петь, микрофон. Пожалуйста, караоке. Два микрофона сюда вставляется. Внутри в ней есть собственный вентилятор охлаждения. Вот сейчас, может быть, вы услышите. Так он шумит. Система мощная, поэтому без него никак. Будет перегрев. Чтобы вам было проще судить о размерах этой системы, я положу рядом вот обычный телефон. Вот так. Вот так он по сравнению с колонкой. И вот так по сравнению с основным блоком. CD я никогда не пользовался. Я уже вообще забыл, что это такое. А Bluetooth пользуюсь и через AUX подсоединяю медиаплеер смотреть фильмы. Вот эта подсветка может у него светиться разными цветами. Можно ее вообще выключить, можно взять для интерьера какой-то один цвет. Но на автомате она вот так вот светится. Вот как он выглядит сзади. Ну, как вы видите, ничего тут лишнего нету. Выход AUX, антенна радио и колонки. Все на интуитивном уровне понятно. Как чего найти? Вот Bluetooth сразу можно включить. Все очень просто. Сюда вставляются две флешки. Ну, любую. Потом флешки могут перезаписываться. Плюс флешки на внутреннюю память можно записывать музыку. Сюда микрофоны. Есть у него предустановленные настройки эквалайзера. Ну, классика там рок, классик, джаз, поп и так далее. И можно самому все это устанавливать. Также басы, все можно делать самому. Но предустановленные, кстати, отлично работают. Я вот все поставил в рок, и другого и не надо. Так выглядит пульт. Что касается минусов, то в принципе я даже не знаю. Ничего, минусов никаких нету. Ну, может быть, пожалуй, только то, что не все функции, которые у него есть, можно использовать непосредственно с блока. А они есть только на пульте. Конечно, что говорить о какой-то музыке, да, когда невозможно ее оценить. Конечно, микрофон в этой камере у меня, это Sony AS300, он достаточно слабый. Не очень он, конечно, выдает хорошие частоты, но все-таки. Сейчас, чтобы YouTube ничего там не придрался к музыке, я включу короткие два фрагмента. Сначала попробуем Металлику. Это начало песни Battery. Звук возьмем с Bluetooth, с телефона. Понравилось? Мне тоже. В ушах звенит, хотя это всего лишь 20 громкость от 50. Теперь другая песенка.
Alan Walker Elements. Слушаем. Ну, вот так вот. То есть, как вы понимаете, это, в общем-то, не для маленьких помещений, для какой-то маленькой комнатки в квартирке. Ее покупать нет смысла. Вы просто не услышите звука. Звук должен быть мощный, глубокий. Если вы будете слушать тихо, вам такая система не нужна. Но если помещение позволяет, берите мощное, берите качественное, никаких ноунеймов, и все будет у вас хорошо. Удачи! Надеюсь, понравился обзор. Ну извиняюсь за легкий бардачок тут в комнате.